Всем привет! В этом видео я шью трендовую меховую шапочку и показываю приемы работы с искусственным мехом, которые вы вряд ли где-то раньше встречали. Для пошива этой шапочки я использую мех средней плотности с длиной ворса 4-6 см. Перед раскроем определяем направление ворса меха. Детали выкраиваем в одном направлении и в соответствии с долевой нитью, указанной на деталях выкройки. Краим мех с помощью ножниц, используя только кончики. Разрезаем только основу меха, не повреждая ворс. Совершенно не обязательно использовать скальпель или лезвие. Мех отлично кроить кончиками ножниц. Переносим нитки с бумажной выкройки. Для этого я использую водорастворимый маркер. Обычный мел легко слетает с основы меха. Детали кроя. Из меха тулья 2 детали донышка. Для донышка можно также использовать ткань, например, плащевка, флис или эко-кожа. В этом случае обработка может отличаться. Для подкладки я использую футер двунитку. Из подкладки кроится тулья и 2 детали донышка. Если мех примялся, его необходимо отутюжить. Не беспокойтесь, мех отлично переносит утюжку, если соблюдать несколько правил. Используйте только пульверизатор для смачивания. Использовать паровой удар или даже просто пар утюга ни в коем случае нельзя. Если есть тефлоновая насадка, то основу можно утюжить без проутюжильника. Ворс в любом случае утюжить только с проутюжильником. Даже если примятости основы не видны с лицевой стороны, их все равно необходимо выровнять. Так изделие лучше держит форму. Смочите изнанку из пульверизатора и, держа утюг на весу, аккуратно приутюжьте. С лицевой стороны намочите ворс, причешите и через проутюжильник слегка приутюжьте, потом опять причешите и снова повторите, если потребуется. Мой мех не очень мятый, поэтому ворс я выровняю при конечной обработке феном. Если у вас очень густой и плотный мех, вам необходимо срезать мех с припусков примерно на 0,7 см. У меня мех не густой, поэтому мне достаточно просто зачесать его в сторону от срезов. Скалываем булавками и стачиваем детали донышка, совмещая метки. Деталь тули аналогичным образом. Аналогичным образом стачиваем детали подкладки. В среднем шве донышка оставляем отверстие для выворачивания шапочки. Сейчас необходимо достать мех из припусков, если это нужно. Я использую крючок для вязания и расческу. Швы разутюживаю, нет никакой необходимости расшивать швы вручную, это пустая трата времени. Не забывайте держать утюг на весу. Приутюживаем только с изнанки. Шов стал плоским, а мех остался пушистым. На данном этапе можно выбрать направление ворса на тулье. Это зависит от ваших предпочтений. Моя шапочка будет с ворсом вверх. Срежьте уголочки припусков, скалите тулью и донышко булавками, совмещая метки. Стачайте на швейной машине. Вытащите ворс из припусков. Аналогичным образом стачайте детали подкладки. Сложите детали из меха и подкладки лицевыми сторонами внутрь, скалите, совмещая метки и стачайте на швейной машине. Аккуратно разутюжьте шов, используя приемы ВТО, описанные ранее. Вручную подшейте припуски шва к основной детали шапочки.
Выверните шапочку. Вручную соедините швы подкладки и верха в нескольких местах. Затем потайными стежками зашейте отверстие в подкладке. Осторожно приутюжьте подкладку, используя приемы ВТО, описанные ранее. Окончательную влажную тепловую обработку я делаю при помощи фена. Я рекомендую для начала попробовать на ненужном кусочке меха и определиться с температурным режимом, а также с расстоянием от сопла. Температура не должна быть слишком низкой, от такой обработки не будет толку. Но также и слишком высокой, синтетический мех легко плавится. Не подносите фен слишком близко и помните, что температурные режимы у разных фенов могут сильно различаться. Я чаще всего использую самый горячий режим, если только это не жаркое лето. Будьте очень осторожны, потренируйтесь сначала на средней температуре. При правильном выборе режима можно изменить даже направление ворса меха. И тем более уж выровнять его проще простого. Можно также и распушить мех. К сожалению, мой мех не очень густой и не очень хорошо распушился. По окончании укладки я надеваю еще теплую шапочку на голову манекена, и через несколько часов шапочка остывает, высыхает и выглядит очень аккуратно. Желаю вам удачи в пошиве!